Здравствуйте, дорогие друзья, уважаемые подписчики и наши любимые клиенты. Надеюсь, вы знаете, что скидки и акции мы продлеваем до 15 января. В том числе скидки действуют на турецкую ванную мебель и сантехнику от бренда Creavit. Ванная мебель выполнена из качественного МДФ и пропитана лаками и смолами. Вы спросите, для чего? А для того, чтобы она максимально долго прослужила в вашей комнате. И даже если там будет повышенная влажность в течение многих лет, с ванной мебелью ничего не случится. Будьте уверены, краска также не облезет. Раковины и унитазы сделаны из фарфора и керамики и покрыты ионами серебра. Для чего это делается? Именно для того, чтобы никакой грибок, никакие бактерии не атаковали вашу сантехнику, что немаловажно. И сейчас одним из самых актуальных моделей унитазов являются подвесные модели. Не бойтесь их приобретать. Они занимают минимум места в вашей ванной комнате и выдерживают до 400 килограмм. Поэтому смело можете пользоваться такой замечательной вещью. И как нам нравится тот факт, что под свою ванную комнату вы сможете в совершенстве подобрать прекрасный унитаз. В практически любых оттенках мы выбрали одни из самых актуальных. Это матовый бежевый, матовый синий и серый цвет.